Друзья, всем привет! С вами снова Аня, и сегодня у нас болташка. А поговорить я хочу о том, что нет ничего невозможного, и что отсутствие таланта — это не приговор, и абсолютно не значит, что вам нужно бросать 3D, если она вам нравится. Я хочу это проиллюстрировать на примере своих самых первых проектов до сегодняшних дней. Это видео будет полезно тем, кто сомневается в своих силах, поэтому погнали! Ты хочешь научиться кунг-фу? Да, Тогда я и есть твой мастер. хорошо. Только не плачь. Ладно. Предлагаю отправиться сразу в 2014-2015 год, на момент, когда я впервые в жизни установила ZBrush и Maya и пошла на курсы 3D Maya, у них был целый длинный курс. И когда заканчивался блок по Maya и ZBrush, у нас был концепт персонажа, и мы должны были в течение 2-3 недель сделать этого персонажа от нуля до финального рендера. По-моему, в тот момент в Мармосете это было, я, честно говоря, уже не помню. Или даже в V-Ray. Вот так вот выглядел мой персонаж в итоге. И у нас на это все было 2-3 недели. Причем все это время нельзя было консультироваться у проверяющих, либо у преподавателя. Вот нужно было вот все, что мы выучили там за месяцев 4 или 5, нужно было вложить и сделать вот целого персонажа. Помню, как я жутко переживала, потому что у меня не получалось, особенно когда ты смотрела в трейлер работы своих одногруппников и думала, что, господи, ну почему у них так все получается, а у меня вот, собственно, что получается. Помню, что очень расстроилась тогда, но тем не менее, этот персонаж был у меня в портфолио, так как нужно было хотя бы что-то выкладывать. Насколько я помню, это был конец 2014 и начало 2015 года. Дальше был вот этот вот RAL, это все еще 2014-2015 год, когда кто-то из моих друзей просто попросил меня сделать трала из Вовчика, а я на тот момент не играла в Вов, поэтому это просто было вот в дань уважения друзьям сделать этого персонажа. Совет от вождя. Не стоит бросаться делать глупости только потому, что кто-то прокричал «За Орду!». И вот что, собственно, у меня получилось. Особенно если вы присмотритесь к его диффузной карте, вы заметите, что она как-то отдаленно напоминает то, что мы видим на карте Нормалии. На самом деле вам не показалось, потому что ввиду неумения рисовать, я тогда пыталась каким-то образом покрасить карту Нормалии, либо наложить ее с определенным наложением этой карты в фотошопе, в надежде, что что-то получится, и вот в итоге что получилось. Это, конечно, был страх и ужас, но я помню, что мои друзья мне тогда сказали, типа, «Эй, молодец, трал, прикольно». Да, точно. Мы тут шутки шутим. Прости, давно подобным не занимался. Дальше шел вот этот вот пингвин, и, между прочим, это одна из моих любимых работ, которая долго лежала у меня в портфолио. Это один из персонажей с курса проекта ZBrush под менторством Александра Васина, тоже, по-моему, в 2014-2015 году. Там было 3 проекта, которые мы должны были сделать: пингвин, самолет и человекоподобный персонаж. Вот я сделала только пингвина, потому что на все остальное у меня банально не хватило, наверное, даже не художественных, то понятно, технических знаний по поводу того, как работают некоторые программы. Поэтому я сделала только пингвина, который у меня вот хоть как-то, но все-таки я считаю, что неплохо получился. Если мы сравниваем с первыми 2 персонажами, которые я показала, то вот видите, что под менторством все-таки получается гораздо лучше. Персонаж, который я хотела больше всего сделать в 3D, это Китана, потому что одна из немногих игр, в которые я играла в детстве, это был Mortal Kombat, и как любая девочка, я играла все время на Китане, и мне очень хотелось сделать на нее фанарт, она мне безумно сильно нравилась. Но поскольку я очень боялась все испортить, я, естественно, скачала уже готовое женское тело, как-то его там подвигала и уже в ZBrush сделала на него вот эту вот одежку. Волосы я сделала
плагином Nhair в Maya. Я даже не знаю, существуют они сейчас или нет. Рендер это все был V-Ray, потому что это был единственный рендер, который мы тогда учили. Мы что-то еще проходили слухи про Кишот, но в основном мы тогда учили только V-Ray. И вот, собственно, что из этого получилось. Мне очень нравилась эта работа определенное время, потому что это как бы Китана, вот та самая. Но, кстати, здесь я также делала риг, очень быстрый, очень простой, для того, чтобы поставить ее в эту простецкую позу и загнуть ей пальцы. И если вы заметите, присмотритесь, то на рендерах видно, что ее пальцы похожи на кругленькие сосиски, а не на суставы и пальцы, в которых есть какие-то там косточки и сухожилия. Это, конечно, просто фейл. Я сейчас, когда смотрю на это, я такая думаю: о, господи, Ань. Kitana wins. Flawless victory. Последняя работа 2015 года, которая была у меня в портфолио, которую я сделала, по-моему, как раз на свой день рождения, 30 декабря я ее и заканчивала, это была вот эта вот Эсмеральда. Шмотки здесь все были сделаны в Marvelous дизайнере, и я пыталась их как-то красивенько, чтобы оно хорошо сглаживалось, еще и в ZBrush сделать. Анатомия, естественно, страдает, лицо тоже страдает. И, кстати, это был тот момент, когда я подумала, что я точно хочу делать стилизацию и не хочу делать реализм. Я вот просто четко помню этот момент, что когда качала референсы, я заметила, что мне безумно нравятся вот эти вот няшные стилизированные персонажи, а не какие-то там супер вояки под реализм, которые идут. И еще такой момент, что, конечно, я видела, что с анатомией какой-то кошмар, что что-то не получается, но, думаю, многие 3D-шники начинающие сталкивались с этим моментом, когда ты вроде что-то сделал, тебе вроде как-то более-менее что-то нравится, и ты просто боишься поломать, ты просто боишься испортить, и поэтому все твои танцы с бубном, они там буквально ничего радикального не происходит с тем, что вы делаете. Вы просто как-то чуть-чуть подсмусили, еще чуть-чуть подсмусили, еще, но радикально вы ничего не меняете, потому что страшно поломать ту красоту, которая уже получилась. В 2016 году я уже начинала отчаиваться в том, что мне получится найти нормальную работу 3D-художником по персонажам, и я периодически получала какие-то работы, но все равно это было дженералист, это не был персонажник, но портфолио все еще пыталась наполнять работами по персонажам. Причем, я это уже не раз говорила, это была ошибка, нужно было не прям так сильно упираться в персонажей, прокачалась бы быстрее, но сейчас не об этом. Я отсылала свое портфолио в некоторые компании, и вот, кстати, хочу вам показать, это вот две картинки, это все одно тестовое в какую-то небольшую киевскую контору. Я даже не помню, как она называлась, но меня тогда точно не взяли. И вот еще одно тестовое. Вот здесь вот вы можете увидеть, это я пыталась тогда попасть тоже в киевскую компанию Artificial Core. Им тоже не понравилось, и они мне тоже отказали. Но я здесь уже не сильно упиралась в то, чтобы делать персонажей, и делала хотя бы, чтобы на работу просто найти. Ряд работ, которые я делала в 2016 году, мне кажется, они уже были немножечко получше, чем те, что были до этого. И здесь я уже начала хотя бы по чуть-чуть самостоятельно учить анатомию. И вот девочка, которая мне очень нравилась на тот момент, наверное, одна из лучших моих работ 2016 года тогда была. К сожалению, я не могу найти больше рендеров и не могу найти этот проект, чтобы хотя бы сейчас отрендерить ее, показать, поэтому вот все, что у меня есть. И еще мне того времени очень нравилось тогда, ну если выбирать из всего, что я сделала за 2016 год, то вот неплохие, назовем так. Вот, мне нравилась еще вот эта вот Blood эльфийка. Я всегда была фанаткой всей этой темы кровавых эльфов, несмотря на то, что даже особо в WoW не играла. Вот, вы это тоже можете понять, увидев, что на курсах XYZ я делала пропсы для Blood эльфов, и вот у меня еще один Blood эльф. Вот, делала его по концепту Макса Енина. Он тогда сделал неплохой концепт, а я с исполнением, конечно же, подкачала. И, между прочим, здесь снова был рендер V-Ray, и волосы здесь все еще делались тем самым злосчастным плагином Nhair, потому что я по-другому не знала, скульптить я их
не особо умела, у меня это не получалось, вы это видели на Эсмеральде, а плашки это для меня было что-то загадочное, невероятное, невозможное, и на тот момент я вообще не могла найти туториалов по этому. И вот поэтому все, что мне оставалось сделать, это вот отрендерить волосы хотя бы V-Ray, чтобы хоть что-то здесь-то получилось. 2017 год я называю годом, когда появился фан-арт на мою хроме, потому что это такая для меня судьбоносная работа стала, и она до сих пор в моем портфолио, хотя на самом деле там уже стыдно, вот, чтобы она там была. Мне она очень нравилась как персонаж в Heroes of the Storm. Я уже тогда играла в эту игру и захотела сделать на нее фанарт. И помню, что делая фанарт, у меня не получалось лицо, и я показала скрины своему другу-художнику. Он по совместительству учился со мной до этого на курсах по 3D-графике, но и до этого он получил высшее образование в нашем харьковском худпроме по художке. Поэтому у него, конечно же, его развитие шло гораздо быстрее, и у него лучше это все получалось. Я ему показала, говорю: слушай, давай я тебе помогу, я покажу, где твои ошибки. Он взял мой ZTL файл и перескульптил мне лицо. Я все это видела. Кстати, тогда я действительно многому научилась, и в итоге лицо Хроми — это то, что мы видим в моем портфолио. Но если вы еще присмотритесь к этой Хроме ее затекстуренной версии, то вы заметите, что там вывернуты нормальки на рендере. И я это досмотрела, наверное, спустя месяцев 8 с момента, как я ее опубликовала. Аж настолько мне было неочевидно, что что-то там не так, я просто не видела. Вот, и сейчас я-то понимаю, что там вывернуты нормали, поэтому Хроми моя — это просто, я не знаю, какой-то покрытый магией и удачей, наверное, персонаж, потому что этого персонажа помнят, и меня часто с ним ассоциируют, потому что он и давно у меня в портфолио, и в какой-то момент она была в моем портфолио даже в тот момент, когда меня уже брали на нормальные работы. Также в 2017 году я участвовала в конкурсе на ArtStation, типа того, что проходит сейчас. Вот, и я, причем тогда делала работу не по концепту, я решила, что сама выдумаю, как будет выглядеть работа. Мы же все новички так думаем, что мы сделаем круче, чем на концепте, если сами придумаем. Вот, но в итоге получилось, как получилось. Тематика была древние цивилизации. Я взяла Египет, потому что очень люблю Египет. И вот, собственно, вот таким вот образом выглядела моя египтяночка. Это хайполька. Дальше хайпольки я не ушла. Я даже, по-моему, за 1,5 месяца еле сделала вот эту вот хайпольку. Тут Marvelous дизайнер. Я решила, что надо сразу делать в позе. Зачем я так решила, никому не известно. Вот, между прочим, тогда выиграла тоже египтянка, естественно, не моя. Вот, но эта работа мне очень долго нравилась, потому что мне понравилось, как у меня здесь получились ее украшения и как получилась ткань, которая легла после Marvelous дизайнера. И, кстати, это работа, которой уже, конечно, нет в моем портфолио, но я иногда на нее посматриваю и думаю: блин, ну идея-то была прикольная, жалко, что не хватило опыта это все довести до ума и доработать. В первой половине 2018 года я сделала таких, чтобы можно было показывать на ArtStation. Это было 3 персонажа. Первая — это была вот эта вот гномиха, которая сама по себе, в принципе, даже ничего так получилось, если там прищуриться. Вот. Но это уже было гораздо лучше, чем то, что у меня получалось раньше. Она была очень далека от концепта. У меня бы на предыдущей работе сказали бы, что это по мотивам концепта, но явно не в этот концепт. Вот. И второй персонаж — это была женская версия Ханзо из Overwatch. Вот, Ханзо сам мужик, а мне решила сделать девушку. Вот, и вот, собственно, то, что у меня и получилось. Между прочим, когда смотрю на хайпольку, я тоже думаю, что на самом деле, ну, уже ничего так. Уже, в принципе, было понятно, куда я иду. Вот, и скилл все-таки очень медленно, но все-таки как-то рос. Но текстура — это, конечно, вообще мрак. И я помню, что я тогда пересмотрела
кучу туториалов по текстурингу кожи в Substance. Я очень хотела научиться, чтобы наконец-то начало получаться на нормальном уровне. В итоге ничего не получилось, поэтому я еще раз говорю, в моем случае путь самообучения ведет в никуда. Вот если я могла бы прожить 500 лет, то 100 лет я могла бы спокойненько себе потратить на самообучение. Но учитывая, что я планирую дожить до 100 лет, а не до 500, то в моем случае мне всегда нужны менторы. Вот, поэтому вот видите, что было, собственно, когда я самообучалась, и дальше, когда мы перейдем к периоду Dragonfly и после, вы увидите, что там, где у меня был ментор, я гораздо быстрее росла. И еще один персонаж 2018 года, это вот эта вот девочка. Это был коммерческий персонаж, он был сделан на фриланс, мне разрешили ее выкладывать. Волосы здесь сделаны плашками, я рендерила все в мармосете. Вижу, что отстойно настроила спекула Velocitus на коже, она немножко не так выглядит, как мне бы хотелось, но в целом это одна из тех работ, которые я считаю, что сделано неплохо. Опять же, это все было до Dragonfly, и вот после, по-моему, это был последний проект, который я сделала до них, а потом меня уже взяли в другую, в серьезную компанию, где я начала очень-очень быстро расти. И, как я уже сказала, в середине 2018 года меня взяли в компанию Dragonfly, взяли скульптором, 3D-художником, который делает только хайпольки, вот, там по-другому все, работа не разделялась, и начался период моего активного роста. Кстати, если не смотрели видео про мою работу в Dragonfly, то тут сейчас появится где-то тут рекомендация, обязательно его посмотрите, там тоже очень интересно. Первые мои работы на Dragonfly это были миленькие чибики для Riot Games мерч. Я безумно любила этот проект, потому что мне всегда нравилось делать няшных персонажей. Я всегда выберу сделать няшность, чем что-то там такое вот прям суровое. И, кстати, это был, наверное, самый простой проект из тех, что я делала, и он был одним из первых. В общем, я его очень любила. После этого был Darksiders. Очень много пропсов было, которые нужно было сделать на Darksiders. Многому там научилась, особенно в детализации камня, в детализации металла и вообще четком попадании в концепт, когда у тебя концепт нарисован где-то в 3/4, это тоже было очень полезно. После этого был ряд проектов, которые я не могу называть, потому что они не релизнулись и находятся под НДА. И потом я напросилась на HOTS, точнее, я себе наныла HOTS, как я это говорю, потому что я узнала, что в компании появился HOTS, и я ныла, наверное, всем менеджерам, всем своему лиду о том, что я хочу HOTS, и мне таки дали HOTS. Я несколько персонажей сделала для HOTS и ушла из компании. Вот, 2 персонажей из HOTS, вот, собственно, вы можете их видеть, это Андуин и... как ее зовут? Это Андуин и Мэй. Вот, там будут еще несколько, но они пока что не релизнулись. За 2 года работы в Dragonfly, так как очень много времени, сил, эмоций уходило на рабочие проекты, я практически ничего не скульптила для себя. И, наверное, вот за 2 года можно выделить только 3 персонажа, которых я сделала. Это Сир Ланселот, вот эта вот женщина-птица по концепту одного из участников предыдущего конкурса на ArtStation. Мне она безумно понравилась. И я, честно говоря, собиралась ее довести до ума, имеется в виду до текстуры мармосета, но я потратила на нее слишком много времени, и когда заканчивала хайпольку, она мне так надоела, что я решила, что нет, все-таки мы остановимся на хайполе. Второй проект, который я тоже делала для себя, это проект Lost in Sots. Вот эта вот девочка, сделанная по концепту Анжел Ганева. И она же стала логотипом моего канала. Мне она очень понравилась. И третий персонаж — это скульптинг вот этой вот девочки
по концепту Сержа Брело. И, между прочим, я ее сделала, ну, реально очень быстро. Что-то там за 2 дня, причем в день я тратила часа 3 на ее скульптинг, в целом, наверное, часов 6 на нее ушло. И это самый популярный проект в моем портфолио. Она нравится всем больше всех. Вы знаете, такой закон подлости, когда ты там что-то стараешься, выделываешь, ну и, допустим, даже на какие-то именитые проекты, оно там собирает мало зрительских симпатий, а проект, который ты сделал, ну да, ну, типа спидскульптинга, что-то такого, он, наоборот, аудитории твоей нравится гораздо больше. За 2 года работы в Dragonfly у меня активно прокачивался навык скульпта, все остальные навыки не прокачивались. Поэтому в какой-то момент я-то и ушла, чтобы наверстать упущенное и чтобы постянуть свои навыки в создании лоу-поли, криптопологии и основное, конечно же, это текстуры. И за последние полгода, и вы, наверное, еще помните, я сделала вот этот вот баннер, сделала работу на конкурс, ну как, это пока только не законченная, это у нас пока что только законченная хайполька, также я сделала викинга полным пайплайном, и у меня там еще висит незаконченная женщина-козерожка, которую я стримила и которую я все-таки планирую обязательно закончить. В общем, время идет, мы все развиваемся, и вот сегодня, когда вот это видео я составляла, я все-таки заметила, что, ну, от нуля это был все-таки большой прогресс. Прочти и стань воином дракона. Воу! Ничего нет. Что? Вот, смотрите. Нет, мне запрещено смотреть на... Пусто. И перед тем, как я напомню вам, чтобы вы проверили, подписаны ли вы на канал, хочу сказать, что пускай моя история станет для вас примером того, что отсутствие таланта и отсутствие артовых способностей — это не значит, что вам вообще не нужно соваться в эту сферу. Вам просто понадобится чуть больше времени и чуть больше старания. А тем более, если 3D это по любви, то у вас просто нет шанса в этом провалиться. Просто имейте в виду, что нужно на это время. Кроме того, нужно помнить, что очень важно хорошо спать, хорошо есть и сохранять дзен. Лучше 1 раз в день, но постоянно практиковаться, чем 14 часов 1 раз в неделю. На этом на сегодня все, друзья. Надеюсь, это видео убедило вас, что необходимо верить в свои силы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, загляните в описание под это видео, там вы найдете ссылочки на мой инстаграм и на мой ArtStation, а также ссылочки на наши телеграм и дискорд сообщества. Я желаю вам терпения, успехов и увидимся в следующем видео.